His Excellency President Islam Karimov, members of the media, I am delighted to be in the historic and beautiful city of Tashkent. It carries the warmth of familiarity that comes from sights and stories we grow up with. I thank President Karimov and the people of Uzbekistan for the very warm welcome and hospitality. Ваше превосходительство, президент Ислам Каримов, члены СМИ. Я очень рад, что я сейчас присутствую в историческом и красивом городе Ташкента. Это здесь я чувствую теплоту знакомства с теми картинами и рассказами, которые мы знаем уже с детства. Я благодарю президента Каримова и народу Узбекистана за такое теплое гостеприимство и за такой теплый прием. It's a pleasure to meet President Karimov. He had led with great vision and wisdom to steer Uzbekistan progress and advance peace and prosperity in the region. Today, I embarked on a 5-national tour of Central Asia. It reflects our resolve to start a new era in our relationship with Central Asian republics. Our relationship with the region has ancient roots and has left a strong imprint on both. It now occupies a significant place in India's future. I have begun my journey in Uzbekistan. This underlines this nation's importance for India, not just in the context of this region, but also more broadly in Asia. Придается мне большое удовольствие встретиться с президентом Каримовым. Он очень умело ведет свою страну, у него есть великое видение и мудрость, чтобы руководствовать прогрессом Узбекистана и продвигать народ Узбекистана в сторону мира и вообще процветания в целом этом регионе. Сегодня я начал свою поездку в 5 стран Средней Азии. Это отражает мою решимость начать новый этап в наших отношениях в среднеазиатских республиках. Наши отношения с этим регионом уходят корнями в глубокую историю и оставил он очень сильный печать на нашу страну и на этот регион. И теперь это отношение занимает очень важное место в будущем Индии. Я начал свою поездку со страны Узбекистана. Это подчеркивает то, насколько важно считает Индия, Узбекистан, но не только в контексте этого региона, но вообще более широко в Азии. In recent years, India and Uzbekistan have built a strategic partnership on the foundation of mutual respect and shared interests. This includes expanding economic cooperation, combating terrorism, advancing stability in the region, and promoting regional integration. President Karimov and I had very cordial and productive discussions. His perspective will be immense benefit to me in the days ahead. За последние годы Индия и Узбекистан создали стратегическое партнерство на фундаменте взаимного уважения и общих интересов. Это включает расширение экономического сотрудничества, борьбу с терроризмом, продвижение стабильности в регионе и содействию региональной интеграции. Мы с президентом Каримовым имели очень дружественные и продуктивные переговоры. Его взгляды будут намного мне помогать в будущие дни. I share President Karimov's desire to raise the level of our economic engagement. I conveyed to him that there is a strong interest in Indian business to invest
in Uzbekistan. There is immense potential in a broad range of areas in Uzbekistan. I have urged him to make the process and the policies for Indian investments smoother. President responded positively to my suggestion. President was also supportive of strengthening our ongoing cooperation in the areas of agriculture, information technology, and energy. We also discussed steps needed to implement the contract of supply of uranium from Uzbekistan signed earlier. Я разделяю желание президента Каримова поднять на новый уровень наше экономическое взаимодействие. Я выразил ему великий и глубокий интерес индийского бизнеса сделать инвестиции в Узбекистане. Существует огромный потенциал в многих сферах и направлениях в Узбекистане. Я попросил его сделать процедуру и политику для индийских инвестиций более явным. Президент очень положительно отреагировал на мое предложение. Президент также поддерживает укрепление нашего сегодняшнего сотрудничества в разных направлениях, в сельском хозяйстве, в информационных технологиях и в энергии. Мы также обсуждали, какие меры нам надо принять, чтобы выполнить контракт для поставки урана из Узбекистана, который был подписан раньше. President Karimov and I discussed various initiatives to further enhance connectivity between India and Uzbekistan. I briefed him about the international north-south transport corridor and proposed that Uzbekistan consider becoming a member. I sought his support for India joining the Ashgabat Agreement. I am pleased with the agreements in the areas of culture and tourism because they will bring our people closer. Few countries can match Uzbekistan in nurturing Hindi and Indian culture. Tomorrow, I look forward to meeting a vibrant group of Indologists and Hindi linguists. Мы с президентом Каримовым также обсудили, какие меры нам надо принять для развития нашей связи между Индией и Узбекистаном. Я проинформировал его о международном транспортном коридоре Севера-Юг и сделал предложение, чтобы Узбекистан стал членом этого коридора, присоединился к этому коридору. Я искал у него, попросил у него поддержку для членства Индии Ашхабадского соглашения. Я очень рад, что мы подписали соглашение в области культуры и туризма, потому что эти помогут сблизить наши народы. Мало кто может равняться с Узбекистаном для поощрения языка хинди и индийской культуры. Завтра я с нетерпением жду свою встречу с динамичной группой индологов и лингвистов хинди. India will expand cooperation in capacity building to increase in the number of training officers in India. Consistent with our commitment, the Uzbekistan India Information Technology Center has been upgraded this year. I welcome President Karimov's assurance to ensure speedy completion of the Entrepreneurship Development Center being set up in Tashkent. We also discussed regional and international issues, including the situation of Afghanistan. We also have shared concerns on the rising threat of extremism and terrorism in our extended neighborhood. Индия будет расширять сотрудничество в области развития человеческих ресурсов и возможностей через увеличение мест для кандидатов из Узбекистана в Индии. Как мы обещали, мы модернизировали Узбекистанский индийский информационный технологический центр. Я приветствую заверение президента Каримова о том, что будем скоро
выполнять Центра развития предпринимательства, который создается в Ташкенте. Мы также обсудили региональные международные вопросы, включая ситуацию в Афганистане. Мы обменялись нашими озабоченностями о возникающем и увеличивающей угрозе экстремизма и терроризма в нашем расширенном соседстве. We agreed to intensify security cooperation and exchanges. The bilateral joint working group on counter-terrorism will meet later this year. We also agreed to strengthen cooperation in defense and cyber security. We look forward to working together within the framework of the Shanghai Cooperation Organization. Мы согласились сделать более интенсивным наше сотрудничество в области безопасности. Двусторонняя совместная рабочая группа по борьбе с терроризмом встретится попозже в этом году. Мы также согласились увеличить и укрепить наше сотрудничество в области обороны и кибербезопасности. Мы с нетерпением ждем совместной работы в рамках ШОС. Tomorrow, I will be paying a visit to the Monument of Independence and Humanism and the memorial of late Indian Prime Minister Lal Bahadur Shastri. We are thankful to the people of Tashkent and Uzbekistan for preserving the legacy of our former Prime Minister. This has been a very rewarding visit. It has sown the seeds of a rich harvest in the years ahead. I look forward to the opportunity of receiving President Karimov in India. Thank you again for your hospitality and wonderful meeting. Thank you. Завтра я посещу памятник независимости и гуманизму и также мемориал бывшего индийского премьер-министра Лал Бахадур Шастри. Мы благодарны народу Ташкента и Узбекистана за то, что они сохранили наследие нашего бывшего премьер-министра. Этот визит был очень плодотворным. Мы уже заложили семена очень богатого урожая в будущие годы. С нетерпением жду возможности принятия президента Каримова в Индии. Спасибо вам еще раз за ваше гостеприимство и за такую прекрасную встречу. Спасибо вам. Thank you. Thank you.